Розы на рояле. Откашлялась галерка. Сел портер. А бельетаж накручивал бинокли. Не выговаривали кресла букву «Р». Скрипели подлокотники, ладони от волнения намокли. Зал замер. В полной тишине на клавиши упали пальцы. Из темноты, откуда-то извне, запрыгали прожекторные зайцы. Так в грудь по рукоятку входит сталь. Воткнулись первые аккорды в мурашки струн. Как нежно пел рояль, оскал во все октавы белозубой морды, а звук всей плотью в небо рос, играя радугами рая. И кап, кап, капали бутоны алых роз по черным лакированным бокам рояля.